Привет, ребят, сегодня у нас фильм называется «Стук». Новая серия, 3. Что у нас по телеку сейчас включим? Внимание, срочные новости. У нас как в деревне. Самая маленькая улица были звонят. Теперь он бегает по деревне. Ё-моё. У меня настроенный. Ведет. Где он? В кузницу пойду. Кузнец. Странная дверь. Почему? Кузнец? Нет. Кто? Кто? Кто я тебя спрашиваю? Чем ты называешь? Тема. Король. Зима? Как зима? Вон, тут, наверное. Кажется, тут никого нету. Который меня скинул. Сейчас достану. Где он? Вот он. Ой. Что, много чисто? Что ты делаешь? Откуда ты взял? Ты же... Нет? Ты же случайно. Сломай. Как это? Тихо. Ай! Ой. Ой. Моя нога. Там я только тут некуда идти. Че? Тихо, пожар. Идите сюда, идите сюда. Пожар. Где все? Тихо. Чуть-чуть. Житель. Там. Ты же.
блядь, забыл. Нет. Пожалуйста, да, я не могу стоять. Нет. Потом. Тихо. Все, могу сказать? Да, я могу. Что-то дядя. Дядя. Жизнь. Ты нифига не жить. Я ничего не вижу. Ugh.